Ну, то есть там нет партнерской системы, там как таковой просто Twitch, он и есть Twitch, она выводит там что-то в районе 20 центов с одной подписки, но это просто несерьезно. Но это зависит, опять же, от метода оплаты твоей подписки, потому что вроде с PayPal приходит $2,5. Ну, если подписку сделали через PayPal на твой канал, то Ну, должна как быть ты 20. думаешь? У меня Другое дело, вообще, что у тебя, PayPal например, просто да, говно у в тебя не России. работает в Украине, он у меня в Да. России уже не могут проверить документы, которые я все-таки смог найти, они уже неделю не могут